порыбачим, посмотрим всякие красивые места. Выехали из леса, сняли много крутых видео и фото нашей природы СКО. И сейчас мы едем на Солнечный. Сейчас мы приближаемся к кольцу. Ништяк, вокруг шум. Друзья, не кипишуйте. Да, быстро. Возле Солнечного, точнее на лопатке. Едем по трассе. Вот такая у нас дорога красивая. Ой-ой-ой. Мы приехали на точку разлучения. Вот такая у нас картинка. Наша река Ишим. Сейчас еще красивый кадр снимем. И будет вообще ништяк. Добрались до Солнечного, удочки склали, сюда приехали. Вот посмотрите, какой лес. Просто ништяк. Сейчас мы будем кушать. Купили себе бутерброды. Покушаем. Привет.